Так, продолжаем фашистом, блядь. Вот, значит, на переднюю дверь мы установили концевик, подлезли в заднюю. Начинаем проверять. Замок вообще не реагирует. В общем, разобрали мы это все счастье, не знаю, как будем собирать, но нашли причину. Вот здесь, как бы, контакт отсутствует от слова совсем. Он отпаялся. Вот. Он здесь должен быть. И, видимо, он отпаялся. Сейчас будем это паять. Ну и плюс на концевик и зеленые провода. Сейчас мы это все очистим, пропаяем. Будем дальше заниматься.